안녕하세요. 한국어 강의를 맡은 Татьяna입니다. Здравствуйте. Вас вновь приветствует курс корейского языка для домохозяек. И я, Татьяна. На прошлых занятиях мы с вами изучили необходимые фразы при совершении покупок как на базаре, так и в магазине. На этот раз, на этом занятии, мы с вами обсудим не менее важную тему. Я думаю, что со мной согласятся многие из зрителей, у которых до сих пор еще остались родственники или друзья у себя на родине. Это тема похода на почту. Утегук. То есть почта по-корейски будет звучать утегук. Поскольку я наверняка предполагаю, что нам хочется иногда отправить какие-то подарки или какие-то сувениры своим родным на родину из Кореи. Так вот, сегодня мы с вами научимся фразам и выражениям, которые нам просто необходимы при отправке посылки. Итак, пожалуй, начнем. Ключевая фраза нашего урока «러시아로 소포를 보내고 싶어서요», что означает «я пришла, поскольку хотела бы отправить посылку в Россию». Я думаю, что вам понятно, что эта фраза является одной из основных фраз, которые вам необходимы при визите на почту. Но не пугайтесь. Дело в том, что на самом деле по своему опыту система работы на почте достаточно простая. То есть она проходит в несколько стадий. Во-первых, вам необходимо, естественно, заполнить бланк. Во-вторых, взять номерочек с номером вашей очереди. И в-третьих, взвесить и оплатить уже сотруднику саму отправку. Кстати, на каждом корейском отделении почты, вернее, в каждом отделении почты обязательно продаются коробки специальные для упаковки посылок, а также вы можете там же найти скотч и ножницы. Так что можно, не упаковывая, обратиться на почту. Итак, сегодня мы послушаем с вами диалог, который происходит в обычной почте в одном из отделений государственной почты. Итак, давайте послушаем диалог. 대화 한번 들어보세요. 어서 오십시오. 러시아로 소포를 보내고 싶어서요. 네, 여기에 올려놓으십시오. 안에 뭐가 들었습니까? 옷하고 화장품이요. 혹시 깨지는 물건은 없습니까? 네, 없습니다. 16,000원입니다. 여기요. 그런데 러시아까지 얼마나 걸려요? 한 달쯤 걸립니다. 알겠습니다. Диалог довольно длинный, но зато несложный, правда? А теперь, для того, чтобы приступить к дальнейшему разбору нашего диалога, мы с вами рассмотрим новые слова. Итак, первое слово, вам оно уже хорошо известно, это слово «сопо». «Сопо», то есть посылка. Например, мы можем получать или отправлять посылку, то есть «소포를 보내다» – отправлять посылку, и «소포를 받다» – получать посылку. Следующее слово «올려놓다» – ставить. «올려놓다». Это составной глагол, он состоит из глагола «оллида» – поднимать и «нота» – класть. Так, например, возьмем такой пример. 책상 위에 소포를 올려놓았어요. Я положил посылку на стол. Поставил посылку на стол. 책상 위에 소포를 올려놨어요. Следующее слово, думаю, что оно вам очень хорошо известно, это слово 화장품. Косметика. 화장품. Итак, следующее слово 깨지다. Двойная «к». 깨지다. Разбиваться, ломаться. И очередное слово 물건. 물건. Вещь, предмет. И последнее слово 걸리다. 걸리다. Занимать, когда мы говорим о времени. Например, сколько часов это займет. По-корейски это будет звучать так. 몇 시간 걸려요? 몇 시간 걸려요?
Итак, мы сегодня прошли все новые слова. Теперь нам необходимо разработать наше произношение. Итак, слушайте и повторяйте. 잘 듣고 따라해 보세요. 소포 올려놓다 화장품 깨지다 물건 걸리다. А теперь мы вновь вернемся к нашему диалогу. На этот раз мы разберем каждую фразу по отдельности. Обратите внимание на использование новых слов. Думаю, что вы узнали первую фразу, которую произнес работник почтовой службы. Это фраза «어서 오십시오». «어서 오십시오», то есть «добро пожаловать», «заходить». Да? Итак, она спрашивает «러시아로 수포를 보내고 싶어서요». Я бы хотела отправить посылку в Россию, поэтому я сюда пришла. То есть с таким смыслом. 러시아로 수포를 보내고 싶어서요. Обратите внимание на это окончание. Мы его пройдем во время грамматики. Обозначает причину. Итак, ответ сотрудника. 네, 여기에 올려놓으십시오. Да, пожалуйста, поставьте сюда. 네, 여기에 올려놓으십시오. Я так полагаю, что поставьте на весы, он имел в виду, да? 안에 뭐가 들었습니까? 안에 뭐가 들었습니까? Что внутри? То есть дословно, что вошло внутрь посылки, да, соответственно. 옷하고 화장품요. 옷하고 화장품요. То есть одежда и косметика. 혹시 깨지는 물건은 없습니까? Случайно нет никаких бьющихся предметов, ломающихся, да? 깨지는, помните, мы с вами проходили это определение, да? Какой бьющийся предмет? 혹시 깨지는 물건은 없습니까? 네, 없습니다. Да, нет. Ну, на русском мы обычно отвечаем «нет, нету», да? Но в данном случае на корейском языке говорят сначала «да», потом «нет». Итак, ну, в данном случае, видимо, сотрудник подсчитал, сколько это будет стоить, да, по весу, и сообщает стоимость. 16,000원입니다. 16,000원입니다. То есть 16 тысяч вон. 여기요. 그런데 러시아까지 얼마나 걸려요? 그런데 러시아까지 얼마나 걸려요? Да, вот, пожалуйста, вы знаете эту фразу уже. 그런데, да, это как однако, но, я бы хотела спросить, да, с таким смыслом. 그런데 러시아까지, до России, сколько занимает времени, да? 러시아까지 얼마나 걸려요? Ответ сотрудника 한 달쯤 걸립니다. Где-то примерно 1 месяц. На самом деле, по опыту скажу, что больше. 한 달쯤 걸립니다. Итак, Анна отвечает 알겠습니다, то есть поняла, хорошо. 알겠습니다. Конечно, предугадать то, что скажет сотрудник почты непосредственно тогда, когда вы придете на почту, невозможно. Но думаю, что в общем общий стержень беседы мало будет отличаться. Итак, вы заметили в нашем диалоге, что было очень часто употреблено окончание вежливого официального стиля. То есть это окончание мнida, сымнида, мника, сымника и также уйсипсио. Я думаю, что вам знакомо образование и использование этого стиля, однако мы все же сегодня с вами разберем еще раз и закрепим этот материал. Итак, когда используются эти окончания? Присоединяясь к основе глагола, эти окончания придают речи вежливый и, можно сказать, подчеркнутый вежливый и официальный оттенок.
Очень часто этот стиль употребляется при, например, беседе между сотрудниками какой-то фирмы или, например, при обращении студента к профессору в университете, например, а также в армии, например, очень часто используется эта форма, этот стиль речи. И также вы, наверное, заметили, что очень часто новости передают именно этим стилем речи. Итак, что еще хотела бы я заметить? Я бы хотела заметить, что в разговорной речи редко, когда один собеседник, один человек строго придерживается одного стиля. Часто как бы беседа скачет с одного на другой. Это связано с тем, что определенные какие-то фразы, они как бы застыли, можно сказать, в той форме, в которой обычно в разговорной речи они употребляются. Ну, как, например, фраза «камсамнида», то есть «спасибо», «камсамнида», очень редко употребляется в форме, как, например, «камсахеё». То есть очень редко я, например, ну, как минимум, как максимум два раза, наверное, слышала. Вот. И также к такой же категории можно отнести слово, например, «извините», «죄송합니다», «죄송합니다», «죄송합니다». Также обычно говорят не «죄송해요», например, а «죄송합니다». Также слово «알겠습니다», например, «понятно», «хорошо», «я понял», также употребляется в этом стиле. Сразу уловить все закономерности и правила использования того или одного стиля очень сложно. Поэтому для этого необходима, наверное, ваша наблюдательность, а также интуиция. Итак, давайте посмотрим, как присоединяется окончание вежливого официального стиля к основе глагола. Например, возьмем глагол, основа которого заканчивается на гласную. Например, писать «сыда». Таким образом, у нас получается, я буквально пройдусь по формам «сыда», «сымнида», «сымника», «сыщипсио». Возьмем другой глагол, основа которого заканчивается на согласную. Например, «икта» – «читать». «Икта», «иксымнида», «иксымника», «илгышипсио». И возьмем также для примера прилагательное одно. Например, прилагательное «паппыда», то есть быть занятым. «Паппыда», «паппымнида», «паппымника». Естественно, в повелительной форме, то есть «паппышипсио» нету. По смыслу, то есть это не логично. И последний возьмем пример, например, с глаголом, основом которого заканчивается на «риэль». Я хотела бы вам напомнить, что «риэль» в некоторых случаях, в данном случае, как, например, выпадает. Итак, посмотрим. «Альда», «амнида», то есть не «альсымнида», а «амнида», и «амника», и повелительная форма «асипсио». Итак, думаю, что вы вспомнили все правила закономерности. Давайте просто рассмотрим несколько фраз, которые нам встретились в диалоге в этом стиле. Это такая фраза, как, например, «여기에 올려놓으십시오». «여기에 올려놓으십시오». 혹시 깨지는 물건은 없습니까? 혹시 깨지는 물건은 없습니까? 한 달쯤 걸립니다. 한 달쯤 걸립니다. А теперь, как я и обещала, мы рассмотрим с вами окончание «асо», «осо» и «йосо». Это окончание присоединяется к основе глагола или прилагательного и означает причину. Ну, например, я пошла на почту для того, чтобы, так как, поскольку, то есть по какой причине, хочу отправить посылку. На корейском языке это будет звучать так. 소포를 보내고 싶어서 우체국에 갑니다. 소포를 보내고 싶어서 우체국에 갑니다. Думаю, что со смыслом мы разобрались. Теперь давайте посмотрим, как они присоединяются. Когда «асо», когда «осо» и так далее. Итак, окончание «асо» прибавляется к основе глагола, которая
последний слог которого содержит букву А, О или Я. Таким образом, в качестве примера могу привести такой глагол, как «ода», например, «приходить», и, например, «когда», «идти», «уходить». И «осо» присоединяется ко всем остальным глаголам, которые не входят в первую категорию. Да? И третье «йосо» прибавляется только к глаголу «хада», то есть к глаголу «хада» – «делать», и к остальным всем глаголам, которые включают этот глагол, как, например, «комбуада», например, «заниматься», или, например, «чонгсуада», «убирать». Как вы заметили, принцип присоединения этих окончаний очень похож, ну, буквально аналогичен принципу присоединения окончания «айо», «ойо» и «йо-йо». Ну, например, там «сайо», «кайо» и так далее. Я думаю, что вам несложно будет понять этот принцип и в данном случае. Итак, давайте мы с вами вместе попробуем применить то, что сейчас я только что объяснила. Возьмем, к примеру, глагол «ода», то есть «приходить». «Ода» имеет основу «о», поэтому мы прибавляем «асо», то есть получается «о-асо» сокращается в «васо», то есть получаем «васо», так как пришла, да? Дальше «апыда», «апыда», «болеть». То есть быть больным, да, например. Апасо. То есть не апы-асо, а апасо, поскольку «ы» выпадает, и мы прибавляем «асо». Далее примерчик возьмем такой. «Опта». «Опта», то есть «нет». Противоположный глагол «итта» у нас есть, да, вы помните? Итак, «опсосо». Так как нет, да? Из-за того, что нет. Видно, что тут основа «оп», соответственно, мы прибавляем «осо», да? Дальше «공буада». «Комбухада». Заниматься. Итак, что мы прибавляем? Правильно, «йосо». Получается «комбухесо». Да? Вы помните, что получается в разговорной речи мы больше употребляем сокращенный вид не «хайосо», а «хесо». Итак, последний примерчик возьмем. «епыда». Это пример с прилагательным, с глаголом состояния. «Епыда». Основа заканчивается на «епы», то есть нет «а», нет «о» и нет «я». Соответственно, прибавляем «осо». «Епосо». Так как красивый, так как поскольку красивый, то есть «ы» выпадает. Итак, давайте посмотрим на конкретные примеры, как это окончание употребляется в контексте. Итак, взглянем на первое предложение. 비가 와서 소풍을 못 갔어요. Не смогли пойти на пикник, так как пошел дождь, то есть из-за дождя. 비가 와서 소풍을 못 갔어요. Следующий пример. 왜 그래요? 머리가 좀 아파서요. Что с тобой? Да голова немного болит. 왜 그래요? 머리가 좀 아파서요. 시간이 없어서 택시를 탔어요. Взял такси, так как не было времени. 시간이 없어서 택시를 탔어요. Следующий пример. 밤늦게까지 공부해서 피곤합니다. 밤늦게까지 공부해서 피곤합니다. Устал из-за того, что занимался до поздней ночи. Итак, мы разобрали все, и грамматику, и слова.
Теперь можно послушать наш диалог еще раз. Обратите внимание на произношение и на интонацию. слушайте внимательно и повторяйте. 대화 한번 다시 들어보세요. 어서 오십시오. 러시아로 소포를 보내고 싶어서요. 네, 여기에 올려놓으십시오. 안에 뭐가 들었습니까? 옷하고 화장품이요. 혹시 깨지는 물건은 없습니까? 네, 없습니다. 16,000원입니다. 여기요. 그런데 러시아까지 얼마나 걸려요? 한 달쯤 걸립니다. 알겠습니다. 잘 따라 해보셨죠? То есть сейчас я сказала на корейском, ну как, вы хорошо послушали и хорошо повторили. Итак, давайте сейчас с вами еще раз посмотрим, сделаем фокус на такие фразы, которые необходимо знать при визите на почту. Итак, эти фразы, конечно же, лучше выучить наизусть, тем более их немного. Итак, давайте посмотрим. 러시아로 소포를 보내고 싶어서요. Я хотела бы отправить посылку в Россию. 러시아로 소포를 보내고 싶어서요. 러시아까지 얼마나 걸려요? 러시아까지 얼마나 걸려요? Сколько времени это займет? То есть, сколько времени займет до России? Естественно, кроме России, кроме слова «Россия», можно поставить туда, на это место, любое название страны. То есть, например, Узбекистан или Казахстан и так далее. А теперь, как вы уже догадались, настало время проверить, правильно ли мы поняли наш материал по грамматике. То есть, сделав одно упражнение, мы посмотрим, когда и как употребляется окончание асо, осо и йосо. Делав это упражнение, постарайтесь делать его самостоятельно. Итак, 연습 문제 풀어볼까요? Итак, в этом упражнении необходимо ответить на вопрос, то есть объяснить причину. Взглянем на пример. 왜 병원에 가요? Почему ты идешь в больницу? 왜 병원에 가요? 아이가 아프다. То есть ребенок болеет. Это причина. Соответственно, мы говорим 아이가 아파서 병원에 가요. Я иду в больницу, так как болеет ребенок. 아이가 아파서 병원에 가요. Итак, попробуем сделать сами. Вопрос. 왜 안 먹어요? Например, наверное, вы часто слышали такой вопрос. 왜 안 먹어요? Причина очень остро, то есть слишком острый. Соответственно, получается ответ. 너무 매워서요. 매워서요. То есть в данном случае можно просто сказать 너무 매워서요. То есть можно, конечно, сказать 너무 매워서 못 먹어요 или 먹을 수가 없어요. Но можно и ответить кратким, сокращенным ответом. Так, попробуем сделать следующее упражнение. 왜 시장에 못 갔어요? 왜 시장에 못 갔어요? Почему ты не смог пойти на базар? Причина 시간이 없다. Нет времени. Соответственно, 시간이
없어서 못 갔어요. Итак, 시간이 없어서, да, мы видим, что осо прибавляется, 못 갔어요. То есть я не смог пойти на базар, так как не было времени. Следующее. 바지를 왜 샀어요? Почему ты купил штаны, брюки? 바지를 왜 샀어요? Ответ. Причина такая предложена. Дизайни 깔끔하다. Нам известны уже эти слова, правда? Дизайн аккуратный, чистенький, например, да? Простой. Итак, получается дизайни 깔끔해서 샀어요. Правильно? Итак, дизайни, ой, поместится или нет, 깔끔해서, окей, дизайни 깔끔해서 샀어요. Я купил эти штаны, поскольку очень простой, аккуратный дизайн. Надеюсь, что с помощью нашего занятия вы убедились, что сможете самостоятельно ходить на почту и отправлять посылки, и тем более письма. Не переживайте и не теряйтесь, когда вы что-то не поняли или, например, не услышали. Попробуйте попросить сотрудника повторить или объяснить вам еще раз. Поверьте, сотрудники почтовых служб очень дружелюбные и доброжелательные. Они все вам вежливо объяснят. Ну а пока, я думаю, что следует выучить полезные выражения, которые мы сегодня прошли, и новые слова. Ну, а на этом я с вами прощаюсь. До следующей недели. Анюни, кесипсё.